Я всегда мечтал создавать что-то ценное, прекрасное, что трогает душу, что передает определенное состояние, погружая в чувства, в эмоции, в ощущения. Мои свечи не просто кусок дерева, залитые воском. Это часть природы. Где бы вы ни находились, в душной квартире или в своем доме на берегу моря, наша свеча перенесет вас на лесную поляну, где голубое небо, поют птицы, пахнет хвоей или полевыми цветами, а на душе легко. Покупая свечу, вы не только приобретаете красивую вещь, вы приобретаете целое состояние.